Привет-привет! Ловите от меня подборку фильмов. Первый фильм у нас с названием «Змея 4. Затерянный мир» 2024 года. Второй фильм у нас 2010 года, и называется он «Необычные приключения Адель». Третий фильм из моей подборочки 2014 года, тема космоса, называется «Интерстеллар». Четвертый фильм у нас 2021 года, называется он «Круиз по джунглям». Это приключенческий фильм, можно смотреть всей семьей для семейного просмотра. И пятый фильм у нас 2012 года, называется он «Прометей», также о космосе, поэтому любителям жанра зайдет на ура. От меня вам приятного просмотра, не забудьте подписаться, поставить лайк и пока-пока, до следующей встречи!